Да хранит тебя Мать-Земля. Пусть Мать-Земля ведет тебя верной дорогой. Я верю, что действия одного единственного существа способны изменить мир. С этим молотом я хозяин горы! Надеемся на тебя. В этой войне победят не армии. Моя деревня. Ее больше нет. Мою благодарность. Я так долго ждал тебя. На
наш народ вместе с тобой выступит против Пылающего Легиона. Здесь, в Крутогорье, мы не забываем древних обетов. Приветствую тебя.
Крутогорье выстоит. Ты как раз вовремя. Мы расчистили путь к Даргрулу. За мной. Король подземелий Даргрул! Выходи и ответь за свое подлое признание! Мой король, ты не всех убил. Передай своим друзьям, Шанранир. Когда я обуздаю силу молота, всех вас ждет гибель. Жалкий Каркан! Не лезь, куда не надо! Я знал, что ты придешь. Мы надеемся на тебя. Даргрул забрал молот Косгарота. Прямо на глазах у всех вождей, включая меня. Улан, наш вождь, попытался остановить его и погиб. Майла продолжает дело отца, но пока еще она не вождь. Даргрул не просто похитил молот. Он расколол наш народ, вбил клин между племенами. Тьма поглотит тебя! На горе тебе не место!
Спасибо тебе, теперь мы в безопасности. Пойдем потолкуем с Майлой. Джейл, хвала духам, ты вернулась. Майла, король подземелий, разорил речной рог. Разорил? Мы вернем себе и молот, и наши земли. Жертва отца не должна быть напрасной.